12 недель раньше срока. Чтобы осознать всю серьезность ситуации, следует знать, что недоношенные дети, которые рождаются на таком сроке, выживают лишь в 10% случаев. Многие больницы отказываются предоставлять свои услуги детям, рожденным до 22 недель. Этому ребенку повезло, потому что его вес при рождении был здоровенным – 482 грамма, что значительно увеличило его шансы на выживание. А вот титул самого маленького по весу выжившего ребенка принадлежит Эмили Сони Тейлор из Флориды. Она родилась на сроке 25 недели и 6 дней, а весила всего 283 грамма. Оба выживших ребенка сейчас здоровы, и с ними все в порядке. Рекорд по рождению самого тяжелого новорожденного в мире принадлежит Кармелине Фидели из Аверсы, Италия. В сентябре 1955 года она родила мальчика, который весил 10 килограмм. Однако это все, что известно о ребенке. Второе место принадлежит мальчику, родившемуся в сентябре 2009 года весом 8,7 килограмм. Его имя также не сообщается. Есть очень много тревожных историй, когда детей находили вблизи туалетов или даже в них. Однако дочь Пури Калби имела честь родиться, когда ее мама вышла в туалет в индийском поезде. Когда Калби ехала в поезде, срок ее беременности был всего 7 месяцев, и она совсем не ожидала таких результатов своего похода в туалет. Она почувствовала, что ей необходим туалет, но то, что произошло на самом деле, нельзя назвать иначе, чем стремительное рождение. Туалет индийских поездов выводят все сразу на рельсы. Поэтому сразу после быстрого рождения малышка Калби упала через отверстие прямо на рельсы, когда поезд был еще в движении. После оповещения сотрудники близлежащей станции нашли девочку живой, и каким-то невероятным чудом она уцелела. 17-летняя Памела Ватс была госпитализирована во время матча по кикбоксингу после того, как родила здоровую девочку. Самое любопытное, что Памела вообще не подозревала о своем интересном положении, поэтому спокойно отправилась на ринг. В момент родов она была уже на 7-м месяце. Памела получила удар в живот, после чего у нее началось кровотечение. Поэтому организаторы матча остановили бой и срочно вызвали скорую. Как рассказали родители Памелы, никто в семье не знал о ее беременности. Памела действительно немного набрала вес, однако все думали, что это из-за праздников, а месячные у нее продолжались так же, как и обычно. Кстати, ребенок родился здоровым. Шансы пары смешанной расы родить близнецов, которые выглядят так, будто относятся к разным расам, равны 1 на миллион. Однако такие случаи все же происходят. Именно это и случилось с парой Диан и Риби Ходжсон. А вот еще одна британская пара, знаменитая тем, что у них родились дважды близнецы, которые выглядят по-разному. Мия и Лия родились в декабре 2008 года, а их старшие сестры Лорен и Хейли 7 годами ранее. У Мии черные волосы и смуглый цвет лица, как у ее отца Дина Даррента, и у ее старшей сестры Хейли, в то время как у Лии голубые глаза и светлая кожа, так же как у мамы Элисон Спунер и сестры Лорен. Ну а на сегодня все, не забывайте подписываться и ставить пальцы вверх.